Схыл ему головы в Скорботе. Так назывался открытый урок-семинар, который был проведен для студентов Измаильского технику механизации и электрификации сельского хозяйства. Голодомор черная дыра нашей истории, поглотившая множество человеческих жизней. Как могло такое произойти, что без стихий, без засухи, без иноземного вторжения миллионы людей были обречены на смертные пытки? До сих пор неизвестны все масштабы трагедии, но уже точно известно, что это было искусственно созданный голод. Массовый сталинский геноцид, сознательно направленный на истребление украинской нации. Следует сказать, что студенты самостоятельно готовились к мероприятию, используя различные источники. На семинаре были рассмотрены и обсуждались такие вопросы, как причины и предпосылки голода, признаки геноцида. Студенты узнали, что такое репрессии, депортации, раскулачивание, кого заносили на черную доску и что собой представлял так называемый «закон о пяти колосках». Учащимся также были розданы индивидуальные контрольные задания по теме семинара, выполнить которые они должны были в течение 10 минут. Были использованы многие видео и фотоматериалы, а также организована траурная тематическая экспозиция, перед которой ребята зажгли свечи, а затем почтили память миллионов невинных жертв Голодомора минутой молчания. Тамара Бобровская, веб-студия «Курьер».